Здравствуйте, с вами Ирина Воловик. Средство от бронхита и астмы. Отличное средство, помогает абсолютно всем, кто набрался терпения и четко выполнял все рекомендации. Берем 6 зубчиков чеснока. Я их уже пропустила через пресс. Еще потребуется пищевая сода и вода. Вода уже закипела. Для ингаляции я беру старенькую кастрюльку, небольшую, маленькую. В кастрюлю вливаю 1 стакан воды, довожу до кипения. И в воду добавляю чеснок. Накрываю крышку, огонь убавляю до самого малого и парю чеснок на слабом огне в течение 5 минут, не более того. Через 5 минут поставить кастрюлю на стол, самому удобно усесться над кастрюлей, накрыться одеялом и только тогда открыть крышку и бросить в нее 1 чайную ложку соды. Пошла реакция и ингаляция готова. Начинаем дышать. Сразу дышать не глубоко, чтобы не обжечь дыхательные пути. Когда привыкнете к пару, начинайте дышать попеременно. То есть 2-3 раза вдох через нос и медленный выдох через рот. Затем наоборот. 2-3 вдоха через рот, а выдох через нос. И в таком режиме дышать до тех пор, пока сохраняется тепло. Затем протереться от пота, укутаться и в постель. Если не брали больничные и ходите на работу или в школу, то делайте эту процедуру 1 раз в день перед сном. А если сидите дома, то очень хорошо делать ингаляцию еще и в первой половине дня. Эффект будет в 2 раза быстрее. Благодаря этой ингаляции хорошо отходит мокрота и состояние быстро улучшается. Сколько дней делать, зависит от состояния болезни. Но даже запущенная болезнь отступает через 10-12 дней. И будьте здоровы, всего вам самого доброго.